Добрый день, мои дорогие. Отключили отопление в квартире, в городе. В квартире стало холодно. Я на дому работаю, сижу за компьютером. Электричество не хотела тратить, включать замерзла. Замерзла, началось простудное состояние, горло запершило, в бронхи все пошло, кашель невозможный, аж сотрясение мозга можно получить от этого кашля. В итоге у меня есть масло тимьяна. Я капнула капельку на ладонь, натерла, растерла ладони и дышу вот так вот. Дышу, прям надышалась, и через час мокрота отошла. Просто супер классно отошла мокрота. Кто хочет получить от меня пробничек масла тимьяна, пишите в комментариях. В ссылочку заходите в Телеграм, и мы с вами найдемся, и я вас угощу маслом тимьяна.